Мы находимся с вами на проекте, которому нет аналогов. Я говорю вам о новом шоу на канале НТВ «Россия рулит». И сегодня узнаем, что ждет участников этого шоу, а главное, конечно же, вас, зрителей. Начнем. Шоу «Россия рулит» оправдывает свое название. Каких тут только русских машин нет. Вот прямо сейчас освоим вместе девятку. Начнем. Самое удобное – парковаться легко, просто запах. Друзья, прямо сейчас мы возьмем интервью у человека, который является ведущим проекта «Россия рулит». Как вы относитесь к тому, что вот бабушка, грубо говоря, участвует в таком проекте? У нас не одна бабушка участвует в этом проекте, а, наверное, как минимум штук 5 бабушек участвуют. Даже так? И все они делают разные удивительные вещи. Да слушайте, есть такие бабушки, которые, там, не знаю, в 70-летнем возрасте являются инструкторами по вождению. Поэтому что уж вы так, бабушки. Ну, было бы, конечно, прикольно, если бы вы и участником были, и членом жюри, и такие... И просто сам себе выдал все призы, и спокойно бы... Нет, ну на самом деле все это весело и с большим удовольствием. Здесь все люди любят машины. Главное, что это наш отечественный продукт. Слушайте, здорово, на самом деле, мы вас с этим поздравляем, с запуском этого шоу, и желаем, чтобы все прошло без сучка, без задоринки, и у вас, и у зрителей, и у всех. Спасибо большое, Николай. Спасибо вам. Мы по-прежнему на шоу «Россия рулит», и что рядом со мной делает Георгий Черданцев? Что это рядом со мной? Что? Нет, это было бы чересчур нагло, но, Георгий, расскажите, какими судьбами вы попали на автомобильное шоу? Но, как ни странно, автомобильное шоу – это все-таки о спорте. И автоспорт – это один из самых популярных, я бы не сказал, видов спорта, но одно из самых популярных занятий у людей, потому что все так или иначе ездят на машине, начиная с, не знаю, ползункового возраста, дети садятся в такие машинки, тоже на 4 колесах. Потом все это становится более мощным, более быстрым. Поэтому неудивительно, что для спортивного шоу в какой-то момент понадобился спортивный комментатор и голос спортивного комментатора. И я вот срывал сейчас себе связки. Георгий, скажите, там был номер, мы не будем раскрывать секретов, да? Не будем. Зрители для вас станет открытием. Там главное было что-то, нужно было сделать из футбола, поэтому Георгий это все комментировал. Георгий, можно ли потом этих людей действительно в сборную России привлечь? Может быть, они ее как-то усилят? Ну, на самом деле, шутки шутками, но я поражен, на самом деле, исключительному мастерству, которое демонстрирует не Виталий Петров, который всю жизнь занимается автоспортом, дрифтом и так далее, а что обычные люди, которые в жизни занимаются другими делами, получают такое огромное удовольствие от своего хобби, что учатся делать совершенно потрясающие трюки. Но просто дело в том, что профессиональный спорт, профессиональный футбол и трюкачество – это немножко разные вещи, поэтому если вы увидите когда-нибудь жонглера, который держит мяч в воздухе на время, это не значит, что он играет в футбол лучше Месси, хотя, наверное, Месси, может быть, целый день мяч в воздухе вот так вот не продержит. Для игры в футбол требуются совершенно иные навыки, точно так же, как и для того, чтобы исполнять эти трюки, не обязательно играть в футбол, хотя я видел, как Виталий Петров потом, выйдя из машины, просто в девяточку положил вообще одним касанием в порядке. Ногой. Да, ногой. Ну что, почувствовали себя участниками шоу? Вау, ребята, это просто здорово. Невероятно. Только руль не крутится. Ну, Виталия Петрова. Алексей, добрый вечер. Добрый вечер. А мы же с вами где-то знакомы, да? Ну, как говорится, беретошно. Я согласен, в принципе, с Николаем по поводу «я художник, я так вижу». Рядом со мной находится Виталий Петров, вы его, конечно же, узнали. Это российский автогонщик, который поднялся на подиум Формулы-1. Виталий, здравствуйте, расскажите об этом проекте и о том, как вам, ваши ощущения. Ощущения отличные.
ребята, которые приезжают сюда, показывают свои конкурсы, которые они придумали. Есть интересные, есть легкие, есть очень сложные, которые даже мы не смогли повторить. Ну, то есть, Серьезно? Да, то есть нужно на это время, чтобы потренироваться. Конечно, мы все смогли повторить, но есть на которые нужно действительно тратить определенное время, чтобы их выполнить. Вам, как члену жюри, тяжело или, в принципе, с легкостью справляетесь с этой ролью? Ну так-то, конечно, с легкостью, что нам нажать на красную, на зеленую, но мне всегда хочется, конечно, всех пропустить вперед, и чтобы потом все участвовали в финале и показывали, на что они способны. То есть была бы какая-то интрига, заруба там между собой. Потому что есть конкурсы, которые очень легко сделать, да, а есть конкурсы, которые, ну, я, правда, иногда удивляюсь, как они вообще могут такое сделать. Алексей Куличков, Москва! Бах-бах-бах! Ну давайте нам огня! Рядом со мной тот самый человек, который ведет программу «Первая передача» на НТВ, а это значит, мы уверены в вашей победе. Алексей, расскажите, как вы готовились, какие трудности испытывали? Ну, хочу первое сказать, приятно, что вы меня узнали. Второе, трудностей я не испытывал. Вернее, испытывал, но они были в удовольствии, эти трудности. Да все в кайф. Все здорово. Все в кайф, все здорово. Страшно, понятно, страшно было поначалу, потом привыкаешь. Вот, давайте откроем. Давайте, вот там вот. Там нет ничего практически. Там ничего нет. Вот так вот Алексею приходилось и придется сегодня, участвуя в шоу, побеждать. Если кто уже задумывается над тем, как можно использовать эти машины после шоу, да очень просто. Смотрите, какой вместительный багажник. Сюда и к бабушке поехал, картошку загрузил, все поместилось. А в салон тоже загрузил лук, там кабачки. Очень удобно. Очень. Все, я к бабушке.